Здравствуйте. Сейчас еду в Чихачево, да. Начал туда ездить в прошлом году. Дорога такая непростая в плане того, что людей разными путями оттуда отводят. Есть брат Константин, который писал ко мне людей, которые хотели попасть в Чихачево. Люди просто исчезали. Дела, заботы, суета, хлопоты. Причем люди непростые. У кого-то проблемы личного характера. У кого-то там колдуны достали. У кого-то рак. Семейные проблемы, там разводы. И люди так рьяно собираясь, в последний момент отказывались. Или просто пропадали, даже не отказывались. Потом уже там узнавали, что не могу, там это, с работы не отпустили, еще что-то. Мне, слава богу, проще, потому что батюшка благословил ездить, когда нужно. Мне сейчас нужно, поехал, да? И опять же искушение на каждом шагу. И в переводе с греческого искушение — это испытание, то есть Господь всегда испытывает. И сегодня пришлось срочно ремонтировать машину. Слава богу, деньги нашлись, и запчасти чудом оказались там под рукой. Все в сервисе было куплено. 4 часа ремонта, и машина поехала. Кстати, до этого ездили в Дивеево, там 1000 километров намотали, да, вообще казалось, что дивные дела твои, Господи. То есть там просто заклинило суппорт, цилиндр, то есть все колодки сточились, подшипник живой. Ну, автомобилисты поймут. Тем не менее, ситуация такая непростая. Так вот, я к чему? Чихачево, да? Ездил один мой близкий человек. Долго не мог туда попасть тоже по какой-то причине. Всем понятной. Кто воцерковлен. Вот, да. В общем, человек приехал. Да, вопрос, зачем ехал? За чудесами, ну, это одно. Знать Божью волю — это другое. А приехать и сделать по-своему — это третье. Но если ты едешь к старцу и сделаешь по-своему, зачем ты к нему едешь? Из любопытства. Ну, причем самый интересный момент, что архимандрит Ионикий, да, он сказал, что этот человек приедет. Хотя он уклонялся там разными способами от этой поездки там. Но он действительно приехал. Приехал, но пошел вопреки Божьей воле, да, сделал по-своему и уехал. Теперь вся жизнь кувырком. И вот как опасно, да, делать по-своему. Ведь когда вы едете к старцу, вы на что-то рассчитываете. Но будьте готовы к тому, что вы услышите то, что вам не понравится. Но если вы это не сделаете, то будет гораздо хуже. Вот. Если он скажет вам разводитесь, значит разводитесь. Если скажет женитесь, значит женитесь. Почему, как, чего, это вам не дано знать. Он от Бога Духом Святым ответы получает. Когда человек приезжает там, я хочу на Мальдивы, ну, здорово. Ты сначала в церковь сходи, Богу помолись, а потом на Мальдивы поедешь. А если ты сначала Мальдивы, а Бог у тебя потом, ну, будь готов. И опять же, когда человек действует вопреки Божьей воле, то Господь его блокирует. Вот так и получилось, да, что человек, который сделал по-своему, Господь его заблокировал.
То есть и сейчас, там, спустя 3 года, да, человек в интернете там поет о том, какой он счастливый, как у него все замечательно и здорово. А на самом деле, с духовной точки зрения, там блуд, прелюбодеяние и ничего хорошего. И именно потому, что человек пошел против Божьей воли. Он не готов жить по заповедям. То есть у него на первом месте Мальдивы. Канары, море, отдых, кайфовая жизнь, ночные клубы, рестораны, кабаки, караоке. Ну, материальные блага вот прям на первом месте. А Бог — это вот человека поскольку. Ну и когда человек так живет, ох, ему там потом не сладко бывает. Но, к сожалению, не все это понимают даже в 70 и 80 лет. И слава Богу, что меня скорбями Господь ведет. Хотя я тоже такой непослушный. Не все понимаю. А даже когда понимаю, иногда все равно тоже делаю по-своему. Но пытаюсь исправиться. Вот. И за последние 3 года, да, я искал себе жену, знакомился там с многими девушками, общался. И статистика очень печальная. То есть люди живут так и позволяют себе такие вещи, которые вот против заповедей, против законов, ну, против всего. И потом почему-то удивляются, крокодил не ловится, не растет кокос, да и не будет ловиться. И расти не будет. Но когда вы это поймете, тогда уже... А вот, кстати, и Чихачева. Чихачева, 4 километра. Приятно возвращаться в такие места. О, Чихачева. Чихачева. Это часовенка. Не знаю, видно, да? Ой. Ладно. Там казать был Чихачева. Приятно возвращаться в такие места, потому что, ну, как сказал старец, ты здесь прописан. Вот, и это чувствуешь. Реально чувствуешь. Душа чувствует. Сердце. Вот. Ну, кто скажет, да, он сумасшедший, что не слушайте его. Но на самом деле приятно, потому что я еду не просто так. Там люди, которых я знаю и люблю, братья и сестры во Христе, которые трудятся не первый месяц, не первый год, приезжают постоянно, укрепляются, потом возвращаются в мир, потому что, ну, не всем дано в таком месте пребывать длительный срок. Я, например, нереально не выдерживаю. И батюшка мне так сказал, говорит, ну ты же мучаешься. Езжай домой, говорит. Вот. Хотя, как бы, послушания у меня были такие ответственные. Дежурный по обители на кухне. С Верой, долгожительницей. Почти приехал. Народ навстречу идет, гуляет. Вот. Но на самом деле меня благословили немножко в другое место. Это я дерзнул. Это опять же мое непослушание, да. Но момент какой? Я просто брату обещал, Александру, что я приеду. И вот еду. Должен был приехать в воскресенье, сегодня среда уже. Тоже там человека ждал, который вроде как собирался ехать. И сорвался. Так что Господь всех ведет по-разному. Кто-то сюда бежит гонимый бесами, а кто-то сюда едет ведомый Духом Святым.
тоже разный принцип попадания сюда. Кстати, вот такие бесноватые, которые... Ну, есть такой тип бесноватых, вот они сюда, когда приезжают, они здесь даже находиться не могут долго. Некоторые даже доезжают, а только приезжая на стоянку, тут же дают по газам и уезжают. Ну, это реальный случай. Вот. Но опять же, вот повторюсь, да, Господь испытывает. Я испытывал. Ну, у меня просто выбора нет. Опять же, да, вот одна успешный риэлтор сюда хотела приехать, что-то не доехала, тоже пропал. Вот. Я риэлтор уже больше 20 лет, да, но у меня вот так случилось, что в пост, да, там начались сделки, такое искушение, вот, и сделки развалились. Там как бы несколько сотен тысяч, скажем так, пролетели мимо пока. И как бы нормальный мирской светский человек там упрется рогами и начнет зарабатывать деньги. Нет. Я все понял. Денег хоть у меня и не так много осталось. Я уповаю на Бога. И знаю, что вот страстную седмицу уж вырвись как можешь. Тем более есть время. Не упирайся в деньги. А побудь вот в благодатном месте, помолись. Господь даст все, что тебе нужно. Обязательно даст. Вот, кстати, приехали. Хочу. Там храм царственных страстотерпцев. Ну ладно, потом скажу еще. О, старый знакомый. Я тебя знаю. Здесь брат Константин на Рено Ларгус. Будет приятно его увидеть. На самом деле. Да, здорово. Он здесь. Да. Ну ладно, всем привет. Пока. Я в Чихачево. Пойду к братьям.